Широкий пустырь озарен осенней луной. На втором плане какое-то заколоченное здание, вокруг пятна лунного света. От здания к первому плану спускается пологая площадь, на которой разбросаны груды щебня, кирпичи, бревна, а местами растет пышный осенний бурьян. За углом здания открывается просторная даль, бесконечная равнина. Кое-где блестят вдоль речного русла тихие заводи, след частых осенних разливов. За деревьями серебрятся редкие кресты церквей. Где-то вдали сигнальные семафоры, сменяющие зеленые и красные огни, указывают направление железнодорожной линии. Оттуда изредка доносится глухой рокот и свист ползущего поезда. За полями светлые осенние леса и тихое зарево очень далекого пожара. На горизонте неясные очертания фабричных труб и городских башен. Справа часть резной решетки, парка с калиткой. За нею сквозь бледное золото кленов серебрятся осенние пруды, и в глубине, полускрытый в камышах, покачивается сонный белый лебедь. При поднятии занавеса некоторое время стоит тишина. Издали доносится пение раннего петуха, проползает поезд, опять тишина, потом набегает ветер, клонит колючий бурьян, шуршит в крапиве и доносит звон колокольчика, торопливое громыхание бубенцов и конский топ. Где-то близко останавливается тройка. Через минуту на фоне необъятной дали зарева является Фаина. Несколько времени она стоит, смотрит вдаль, ее волосы закрыты черным платком, а зарево как сияние над головою. За ней праздничное русское платье, похожее на сарафан. Фаина возбуждена чем-то, бледна, глаза пылают. Она рвет и мнет алые ленты у пояса под набегающим ветром. За Фаиной идет ее огромный грустный спутник в сером пальто, в широкой шляпе, с толстой тростью в белой руке. Движениями, костюмом, осанкой она напоминает императора или знатного иностранца, пожелавшего посетить инкогнито чужую дружественную страну. Когда он садится, тяжко дыша на большой камень среди пустыря, борода его опускается низко, а на руке, держащей трость, переливается в лунном свете драгоценный перстень. Сплю на лебяжьем пуху, забываю все на свете. Скачет тройка, еще можно дышать, пока ветер свищет в лицо. А проснешься или приедешь куда-нибудь? Нечего с собой делать. Ни сна, ни ветра, ничего. Ветер. Ветер. Вы-то знаете, что такое ветер. Господи! Вы не можете сделать шагу, чтобы не сесть. Я устал. Мне что за дело? Вы исполняете мои прихоти, вы катаете меня на тройках. А что еще можете вы для меня сделать? Разве вы мужчина? Посмотрите, какова я из себя. Со мной всякий на край света убежит. Вот возьму, да и уйду от вас. Я знаю, что вы давно думаете об этом, Фаина. Но что же мне сделать? Мы похожи друг на друга. Может быть, за то я и люблю вас такой безнадежной любовью. Вы меня любите? За такую любовь бьют. Смотрите, какая ночь. Даль зовет. Смотрите, там пожар. Гарью пахнет. Везде, где просторно, пахнет гарью. Садится на краю обрыва, обняв колени, и смотрит вдаль, колдуя очами. Фаина, роса большая, вы потеряете голос. Оставьте меня. Жених мой, статный, русый, дивные серые очи. Приди, взгляни, долго ждала тебя, все очи проглядела. Вся зарей распылалась, вся песнями зашла, вся синими туманами убралась, как невеста Фатой. С кем вы говорите, Фаина? Жених мой, приди ко мне, суженый, погляди на меня. Погляди ты в мои ясные очи, они твоей бури ждут. Послушай ты мой голос, голос мой серебряной речкой вьется. Разомкни ты мои белые рученьки, тяжкий крест сними с моей девичьей груди. А не так рано... Будет меня, как черное воронье, вьются надо мной и не дают мне спать. А ты хоронишь меня от всех напастей, никому не даешь прикоснуться, сказки мне говоришь, и лебяжью постелю стелишь, и девичьи мои сны сторожишь. Тебя, светлый, жду, бури жду, солнца красного жду. Встань, солнце, развей туман и светлым ветром разнеси. Спутник встает с камня и поднимает шляпу со лба. Видно его лицо, отекшее, со слезами былой красоты. На нем самая ярая буря не пробудит ничего, кроме тупого сострадальческого волнения. Фаина, вы гениальны. В ту ночь, когда горели деды, за красным пламенем привиделся ты мне на том берегу. И бросилась я в поле, себя не помня.
Всю душу тебе отдала, все песни мои на волю выпустила, как птица летела всю ночь, мало тебе этого, ты обманул меня. Когда пою я бесстыжую песню, разве я эту песню пою? О тебе пою. Мало тебе, что люди, как рабы передо мною, рукой махну, золотом осыплют, на смерть пошлю и на смерть пойдут. Мало тебе, что берегу себя, как зеницу ока, что воли не даю красоте своей, что мимо всех смотрю. Или не слышишь? Ветер осенний, донеси голос мой, река разливная, донеси милому весть обо мне. Фаина, милая, успокойтесь, вы расстроены, вам надо отдохнуть. Боже мой, ты слышишь, он уводит меня, старый, тихий, властный, опять уводит меня. Услышь меня, услышь, освободи. Фаина... Никогда. Я говорю вам, никогда. Я жизнь мою проспала, не буду спать всю ночь. Мне вас не надо. Родимая, родимая, бури, бури или тишины. Дай тишины, черной твоей тишины, твоей несмутимой. Вон там, за решеткой, тихо, белый лебедь спит, слушай. Ты придешь, ты найдешь меня. Бросаю тебе мою алую ленту. Порывисто срывает алую ленту от пояса и бросает ее вниз с обрыва. Потом быстро идет к решетке, открывает калитку и углубляется в парк. За ней тяжко идет грустный спутник. Тишина. Далекий рокот поезда. Луна бледнеет. Заря. Петухи начинают перекличку. Все дальше, все дальше. Утренник налетает, шелестя все смелее и вдохновлений. И медленно, возрастая и ширясь, поднимается первая торжественная волна мирового оркестра. Как будто за дирижерским пультом уже встал кто-то, сдерживая до времени страстное волнение мировых скрипок. Подымаясь на откосе, легким прыжком вскакивает на то место, где колдовала и звала Фаина, Герман. Шрам от удара бича еще заметен на его озаренном лице, в расширенных глазах предчувствие бури. Как Фаина, он встает над откосом и смотрит вдаль. В руках у него алая лента. Через мгновение взбирается на откос, пожимаясь от утреннего холода, друг Германа. Утро. Утро. Когда вы, наконец, угомонитесь? Таскаете меня за собой всю ночь по каким-то пустырям и тычете в нос красотами природы, когда мне смертельно хочется спать. Хотел бы я знать, кто уронил красную ленту. Какая алая лента, как заря. И пахнет свежими духами. Должно быть, какая-нибудь прекрасная незнакомка оставила вам ленту. Вы очень возмужали и похорошели, Герман. Пожалуй, певица не стала бы теперь щелкать вас бичом. Вы и над этим смеетесь? Будто не знаете, как это важно для меня. Не лицо, а все сердце облилось кровью. Сердце проснулось и словно забилось сильнее. Я услыхал тогда волнующую музыку. Она преследует меня до сих пор. С каждым восходом солнца все громче, все торжественней. По ночам я просыпаюсь внезапно, и чей-то голос говорит мне: «Ты избран, ты избран!» И больше я уже не могу уснуть. Я блуждаю по улицам очарованный. Я бросаюсь в поле, в эту пьяную осеннюю гарь. Так проходят дни и недели, и душа, как шумный водопад, если бы знать, куда направить ее силу. Я не знаю. Знаю, сколько дела я. Не умею начать, не умею различить. И опять тот же голос шепчет, остерегая, что утро не наступило, что туман не поднялся, что нельзя различить в тумане добро и зло. Но я хочу. Боже мой, какая страшная радость! Какое тяжелое бремя этот хмельной, голодный, вечно влюбленный дух! Налетает ветер и пригибает бурьян. И скрытый на мгновение за склоненным бурьяном друг говорит смеющимся и вызывающим голосом. Вечно влюбленный дух. Берегитесь, Герман. Вы ушли из дому. Вас ждет жена. Эй, Герман, чиста ли ваша совесть, которой вы так носитесь? Я... забыл, что вы здесь. Какой у вас иногда страшный голос. Я не вижу вас. Где вы? Ах, этот ветер спрятал вас в бурьяне. Да, я ушел из дому.
Я понял приказание ветра. Я увидал в окно весну. Я услыхал песню судьбы. Разве преступно смотреть в окно? Берегитесь, Герман. Не испугайте больше. Вижу вас. Знаю вас давно. Я бежал от нее. Я бежал от ее поцелуя. Бежал, падал. И опять бежал. И вот забыл ее. Не помню ее лица. Не помню даже этих страшных глаз. Друг радостно хохочет. И ветер хохочет с ним вместе. Однако вспомнили глаза. Правда, красивые глаза? Вы не понимаете меня. Вы думаете, что я раб? Нет. Я свободный. Я не знаю только, куда идти. Но все пути свободны. И вы пойдете всеми за раз? Я верен! Я верен! Никто не смеет заикнуться об измене. Вы ничего не понимаете. Путь свободен, ведь здесь только и начинается жизнь, здесь только и начинается долг. Когда путь свободен, должно неминуемо идти. Может быть, все самое нежное, самое заветное надо разрушить. Ведь и весна разрушительна. Весной земля гудит, зори красные, синий туман в лощинах, слышите? Я должен был уйти из этого тихого дома, от этого безысходного счастья. Потому что ветер открыл окно. Монах пришел, сны приснились, незнакомое ворвалось. Не знаю, не знаю. Вы так горячо спорите, точно не уверены в себе или хотите оправдаться? Я ведь не обвиняю вас, я приветствую вашу беспринципность. Вы ничего не знаете, ничего. Я не один. Я ушел не во имя свое. Меня позвал ветер. Он спел мне песню. Я в страшной тревоге, как перед подвигом. Сердце горит и ждет чего-то, о чем-то плачет, но уже торжествует, заранее торжествует победу, и как-то будто вся вот эта необъятная ширь заодно с моим сердцем тоже горит и тоскует, и рвется куда-то со мной заодно. О чем вы беспокоитесь, не понимаю. Вы страшно заняты собой, вы не находите себе места, вы из кожи лезете. К чему все это? Вы спрашиваете, к чему? Считаете меня за сумасшедшего, если... Считайте меня за сумасшедшего, если хотите. Да, может быть, я у порога безумия или прозрения. Все, что было, все, что будет, обступило меня. Точно эти дни. Живу я жизнью всех времен, живу муками моей родины. Помню страшный день Куликовской битвы. Князь встал с дружины на холме. Земля дрожала от скрипа от татарских телег. Орлиный клёкот грозил невзгодой. Потом поползла зловещая ночь. И... Непря! Непрядва убралась туманом, как невеста Фатой. Князь и воевода стали под холмом и слушали землю. Лебеди и гуси мятежно плескались, рыдала вдовица. Мать билась о стремя сына. Только над русским станом стояла тишина и полыхала далекая зорница. Но ветер угнал туман. Настало вот такое же осеннее утро, и так же, я помню, пахло гарью. И двинулся с холма сияющий княжеский стяг, когда первые пали мертвыми. Чернец и татарин рать сшиблись, и весь день дрались, резались, грызлись. А свежее войско весь день должно было сидеть в засаде и только смотреть и плакать, и рваться в битву. И воевода повторял, остерегая: рано еще, не настал наш час. Господи, я знаю, как всякий воин в той засадной рати, как просит сердце работы, и как рано еще, рано. Ну вот оно, утро. Опять торжествующая музыка солнца, как военные трубы, как далекая битва. А я здесь, как воин в засаде, не смею биться, не знаю, что делать, не должен. Не настал мой час. Вот зачем я не сплю ночей. Я жду всем сердцем того, кто придет и скажет: пробил твой час, пора. В глубине парка мелькает черный платок Фаины. Дымятся утренние пруды. В камышах поднимает голову разбуженный лебедь и кричит трубным голосом навстречу восходящему солнцу. Фаина идет.
Движения ее неверны, точно ее захлестнуло смертной тоской. И нет ей исхода, как грозовой тучи. Ее несет певучий, гнущий бурьян утренний ветер. Лебедь кричит и бьет крылами, наполняя воздух страстным звоном голоса, вторит ему Фаина. «Приди ко мне, я устала жить, освободи меня. Не хочу уснуть, князь, друг, жених!» Весь мировой оркестр подхватывает страстные призывы Фаины. Со всех концов земли набегают волны утренних звонов, разбивая все оковы, прорывая все плотины, торжествует победу страсти, все море мировых скрипок. В то же мгновение на горизонте, брызнув над лиловой полосой дальних туч, выкатывается узкий край красного солнечного диска, и вспыхивает все золото лесов, все серебро речных излучин, все окна дальних деревень и все кресты на храмах. Затопляя сиянием землю и небо, растет над обрывом солнечный лик, и на нем восторженная фигура Германа с пылающим лицом. Фаина близится, шатаясь, как во хмелю, и в выступлении поднимает руки. «Здравствуй!» «Ты хлестнула меня бичом. Ты отравила меня поцелуем. Ты снилась мне все ночи, ты бросила мне алую ленту с обрыва». «Нет, ты не тот. Он был черен, зол и жалок. Ты светел, у тебя русые волосы, лицо твое горит Господним огнем». «Смотри, у меня на лице крашеный шрам от твоего бича». «Это солнце горит на твоем лице. Ты тот, кого я ждала. Лебедь кричит, труба взывает, час пробил, приди». «На лице твоем вся судьба. Ты день беззакатный, час пробил». Фаина торжественно распускает алый пояс и кланяется Герману в ноги. Лебедь умолк. Только море мировых скрипок торжествует страсть. И, задыхаясь и трепеща, как земля перед солнцем, лебяжьим трубным голосом, кричит Фаина. «Старый, старый, прощай! Старый, я свободна! Старый, я невеста! Тройку! Тройку!» Она увлекает Германа туда, где вздрагивают разбуженные ее голосом бубенцы тройки. Через мгновение раздается окрик ямщика, свист и конский топ. Голос колокольчика, побеждая бубенцы, вступает в мировой оркестр, берет в нем первенство, а потом теряется, пропадает, замирая где-то вдали на сияющей равнине. Печальный, одинокий спутник садится на большой камень среди пустыря. Его борода совсем опустилась на грудь. Его белые руки уронили трость. Драгоценный перстень сияет на беспомощном пальце, как бриллиантовая слеза. И словно заодно с ним, непостоянный и неверный голос ветра переходит в стоны рыдания, а в воздухе начинают кружиться прощальные тучи золотых листьев. Дом Германа. Ясный зимний день. Холмы, кусты и дороги запущены снегом. Елена стоит в дверях на крыльце, а друг Германа сходит со ступеней. «Прощайте». «Все кончено между нами». «Спасибо. Вы прогоняете меня из дому за то, что я люблю вас». «Нет, не за то». «Не за то ли, что я рассказал вам всю правду о том, как вам изменил ваш муж? Елена, в последний раз прошу, не кощунствуйте. Ой, я никогда больше не произнесу даже этого имени. Прощайте». «Постойте. Вы хоть что-нибудь еще способны понимать все-таки? Забудьте на минуту, что вы в меня влюблены. Вам, право, это нетрудно. Скажите мне просто дружески, как человек другому человеку. Хороша собой Фаина?» «Я затрудняюсь говорить с вами об этой женщине. Может быть, она и красива, но в ней нет ничего таинственного, ничего женственного. Я могу только удивляться». «Но ведь вы можете и не удивляться. Все дело в этом. Желаю вам всякого благополучия. Мы расстаемся мирно». «Так вы не сердитесь на меня?» «Я на вас никогда в жизни. Хотите, я скажу правду?» «Говорите. Вам ведь все равно, если от вашей холодности и презрения я сойду с ума». «О, нет, вы никогда не сойдете с ума. И никогда вам не надоест ломаться, потому что вы самый обыкновенный, самый мирный человек.
грозите ли вы, пугаете ли, говорите ли колкости. Никого вы этим не обидите. Вы, что называется, золотая середина. Вот вам и все. Да. Прощайте. Вы никогда не понимали меня, это я знаю. Что делать? Желаю вам счастья с вашим монахом. Бедный, бедный. Как мне вас жалко. Господи, и такие все люди. Какие несчастные. Друг уходит. Елена садится на крыльце и тихо плачет. Через некоторое время из дверей выходит монах. Много перенесла ты. Не на легкую жизнь ты родилась. Посмотри на себя. Какая ты здоровая, молодая, сильная. Как он меня любил. Как он меня любил. А долго ты будешь плакать? Всю жизнь. Всю жизнь. А ты зачем спрашиваешь? Разве такие плачут всю жизнь? Всю жизнь проплачу. Моего горя не выплакать. Поплачешь и перестанешь. Много я видел слез. Это только матери слезами исходят. Мать, которой ничего в мире, кроме сына, и не осталось. А перед тобою вся жизнь впереди. Вот, смотри, белая дорога. Ты всю эту дорогу еще пройдешь. Слушай-ка, Елена, сама знаешь, уйти мне отсюда некуда. Да и жить осталось немного. Что мне до тебя? Хоть живи, хоть помирай. Мне все равно. У меня своего горя довольно. Я не о себе, Елена, забочусь. Ты об одном подумай. Вот муж твой ушел. Жили бы мирно. Да разве можно теперь живому человеку мирно жить, Елена? Живого человека так и ломает всего. Посмотрит кругом себя. Одни человеческие слезы. Посмотрит вдаль. Так и тянет его в эту даль. Я понимаю, что ты говоришь. И Герман говорил об этом. Но ведь и я прекрасна. И моя душа как даль. Твоя душа тихая, Елена. Ты вот слушаешь меня. А та разве бы стала слушать? Нет ей покоя ни ночью, ни днем. Ты говоришь, точно видишь ее. Вижу, милая, вижу. Кого видишь? Родину мою. Не знают люди, не понимают. Даже ты не понимаешь. В Писании сказано, пророк увидал Господа не в огне и не в буре, но в гласе хлада тонка. Сам думал. Что понимаю, милая, да нет, тайна сия велика. Где мне понять, кто поймет? Видишь, какой я, и жизнь-то во мне осталась, как воску в свече после обедни. Все монастыри обошел, все глаза свои проглядел, и вот гляжу, и вот опять не оторваться. Так значит, не вернется Герман, по-твоему? Смешной ты. Я думала, ты умнее. Да что, она лучше меня, что ли? Сейчас тебе скажи, кто лучше, кто хуже. Да разве можно сказать, кто лучше? Что лучше? Буря или тишина? Стыдись, монах. Посмотри на себя. Тебе умирать пора, а ты влюбился. Господи, и никто-то не утешит. Мой Герман, мой. Нам с ним ничего не надо, кроме тихого белого дома. Мать умерла. Белого дома больше не будет, Елена. Как не будет? Что ты говоришь? Пойми, Герман вернется. Он все оставил здесь. Войди только в дом. Все книги, все вещи, даже рваные рукавицы, в которых он копался в этом цветнике, брошенные на столе. Вся душа его здесь. Душа Германа отдана. Да как ты смеешь говорить это мне? Мне, который он любит?
и любил мой Герман. Молчи, глупый, глупый монах. Плачь, Елена, всю душу выплачешь. Криком и зайдешь, тогда сама узнаешь. Молчи, монах. Он сказал мне, вернусь скоро. Вот, сейчас он придет. В эту минуту доносится с равнины какой-то звук. Нежный, мягкий, музыкальный. Точно ворон каркнул. Или кто-то тронул натянутую струну. Ты слышал? Слышал. Что же мне делать? Оденься потеплее. Зажги венчальную свечу. Елена послушно уходит в дом. Монах тихо сидит на крылечке и напевает. Выходит Елена, зажженной свечой. Так я оделась. Так, милая. Что же мне теперь делать? Прилепи свечу на крыльце. Она становится на колени. Елена за ним. Потом встают. Теперь что делать, брат? Монах тихо напевает. Жизнь бесконечная. Елена в теплой шубке стоит перед ним. Не пой панихидного. Сердце разрывается. От радости пою, Елена. Моя радость от того, что твой милый жив. Жив. Я знаю, знаю. Рано ему умирать. Только заблудился он. Тут вам обоим и жить, Елена. Наклонись-ка. Вот тебе, милая, на дорогу. Куда же мне идти, брат? А вот она, твоя белая, снежная дорога. Путь длинный, путь многолетний, а в конце пути душа Германа. А в конце пути душа Германа. Ступай и найдешь его. Ты сильная. Иди, родная. Господь с тобой. Спасибо, братец. И тебе, милая, за все спасибо. Прощай, братец. Тихий дом сохрани. Сохраню, родная. Господь сохранит тебя. Елена сходит вниз и смотрит, обернувшись на свой тихий, запущенный снегом дом. Потом уходит. Монах осторожно замыкает дверь и запирает ставни. Потом садится на ступеньку и смотрит вслед Елене. На крылечке горит свеча. Хмурый морозный день, пустая равнина, занесенная снегом, посредине снежный холм, ветер свистит и грозит метелью. Сквозь ветер звенят, как будто далекие удалые бубенцы. Герман стоит на холме. Все миновало. Прошлое, как сон. Холодный, бледный день. Душа, как степь. Не скованная ни единой цепью, свободная от краю и до краю. Не вынесла бы жалкая душа, привыкшая к домашнему уюту, к теплу и свету очагов семейных, такой свободы и такого счастья. В моей душе какой-то новый холод, бодрящий и здоровый, как зима, пронзающий, как иглы, снежный вьюг, сжигающий, как темный взор Фаины, как будто я крещен вторым крещением в иной холодной снеговой купели. Не надо чахлой жизни, трех мне мало. Не надо очага и тишины, мне нужен мир с поющим песни ветром. Не надо рабской смерти мне, да будет и жизнь, и смерть, единый снежный вихрь. Метель запевает, становится темнее. Эй, Герман, где ты? Сюда, ко мне, на снежный холм. Фаина является из темноты, хватает Германа за руку и любуется им. Метель проносится, становится светлее. Я не могла сдержать коней, они испугались чего-то. Шарахнулись в сугроб и умчались. Вот теперь мы одни. Что ты стоишь там наверху? Там виднее. Здесь виднее. Здесь я сама. Сядь рядом со мной. Расскажи о себе, ты еще ничего не рассказывал мне? Рассказывать нечего. Ничего не было. Что мне делать, я не знаю. Ты больше меня. Только у ног твоих вздыхать о славе. Ты смотришь на меня незнакомым горящим взором, а я ничтожный, я чужой, я слабый. И ничего не могу, и ничего не помню. Ничего. Все слова, красивые слова. А детство? Родные, семья, дом, жена, а город?
А бич мой, помнишь? Вот только бич. И больше ничего. Удар твоего бича оглушил меня. Убил все прошлое. Теперь на душе бело, бело и снежно. И ничего терять, нечего терять. Нет ничего заветного. И ни о чем, и не о чем больше говорить, потому что душа, как земля в снегу. Вот все вы такие, точно мертвые. А я живая. У меня ни дома, ни родных, ни близких никогда не было. Куда хочу, туда пойду. Не топчи цветов души. Они голубые, ранние. Что тебе до них? Тебя, Фаина, ношу я в сердце. Остальное отошло. Может быть, я умру в снегу. Все равно могу и умереть. Опять слова. Мало ты жил, чтобы умирать. Это только в сказках умирают. Эй, берегись, метель идет. Налетает снег, и с ним темнота. Издали слышно дребезжащий голос поет. Ой, полна-полна коробушка, есть и сица, и парча. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого плеча. Песня обрывается. Слышишь? Кто-то идет вдали. Идет без дороги, поет песню. Никто не потревожит, все пройдут мимо. Голубчик мой, милый мой. Мне страшно, Фаина. Не бойся, мой милый, никто не узнает. Вот такого, как ты, я видела во сне. Вот такого ждала по ночам на реке. Ты смотришь прямо в душу, черными глазами. Неправда. Смотри ближе. Это ночью черные глаза, а днем рыжие. Видишь? Рыжие. Не бойся, Герман, бедный мальчик. Милый мальчик, русые кудри. Еще ближе придвигает к нему лицо. И опять слышно ближе. Выйди, выйди в рожь высокую. Там до ночки погожу. А завижу черноокую, все товары разложу. Песня обрывается. Слышишь? Не слышу больше. Тихо. Никогда не слыхал такой тишины. Там была другая тишина. Метель проносится. Опять светлеет. Эй, Герман, жена твоя плачет о тебе? Это было во сне, Фаина? Во сне. Слышишь, ветер плачет? Это жена твоя плачет. Она начинает тревожно вслушиваться. В стонах ветра просыпается та же старая нота. Будто кто-то рыдает призывно, жалобно, безутешно. Не вспоминай, Фаина. Вольна вспоминать, все вольна. Уйти вольна, задушить, все вольна. Слушай, ветер, слушай. За что ты так сурова? За то, что ждала и не дождалась. За то, что ты был человеком, пока лицо у тебя было в крови. Господи, Господи, стань человеком. Метель рыдает вдали старыми слезами. Ты бьешь меня речами и взорами, как бичом, как метель. Я бью тебя за слова. Много ты сказал красивых слов. Да разве знаешь ты что-нибудь, кроме слов? Все знаю. Все знаю теперь. Не тревожь. Больше не разбудишь ни бичом, ни поцелуем. Эй, Герман, берегись. Герман, метель идет. Все равно. Не буди. Пусть другой отыщет дорогу. Ты засыпаешь, Герман? Пора проснуться, пора. Метель налетает. Мрак и звон. Еще и с ней звучат старые слезы. Не вижу ничего. Не помню ни о чем. Чьи-то очи такие темные. Чьи-то руки такие ласковые. Чьи-то руки такие нежные. Так ты невеста моя? Открой лицо. Очнись, все будет по-новому. Взмахну узорным рукавом, запою удалую песню. Полетим на тройке. Дальше от него, дальше. Куда? Все пути заметены. К самому сердцу прижму тебя, желанный. Слушай, слушай, бьется сердце, просыпается сердце. Запевает алая, жаркая кровь. Слушай, слушай. Слышу.
Слышу, звенит. Кони умчались. Открой лицо, я не помню тебя. Не смертью, жизнью дышу на тебя. Милый мой, желанный, целуй меня. Он зовет. Старый зовет, властный, кличет, целуй меня. Что это? Визжат машины, умирают люди. Да, да. Широкие площади, вереницы огней. Это город. Огромный город, серая башня. Из башни кто-то глядит на меня. Кто это? Ах, мать моя. Мать. Она кивает. Что ты говоришь, мать моя? Не слышу. Проснись, родимый, мать кличет. Кто это? Ангел в белой одежде? Золотые пряди волос, крылья за плечами. Как сияет. В руках лилия. Лилия или свеча? Венчальная свеча? Елена. Господи, Елена! Проснись, Герман, будет спать. Здесь я одна, только проснись. Она говорит, проснись. Герман, нет, нет. Ей все равно, все равно. Она показывает мне туда, как там бело. Она кивает мне, уходит, уходит. Ушла. Больше нет ее, холодно. Какой блеск. Какие звуки, что это? Рок? Сухой треск барабанов. Вот он идет. Идет герой в крылатом шлеме. С мечом на плече. И навстречу... Что видишь теперь? Что помнишь теперь? Ты навстречу неизбежная судьба. Какие темные очи, какие холодные губы. Только не спрашивай ни о чем. Темно, холодно. Не могу вспомнить. Фаина поднимает голову Германа. Он смотрит на нее широко открытыми глазами. Это все был сон, Фаина? Ты знаешь дорогу? Ты любишь меня? Люблю тебя. Ты знаешь меня? Не знаю. Ты найдешь меня? Найду. И внезапно, совсем вблизи, раздается победно-грустный напев, разносимый вьюгой. Только знает ночь глубокая, как поладили они. Распрямись ты, рожь высокая, тайну свято сохрани. Трижды целую тебя. Встретиться нам еще не пришла пора. Он зовет. Живи. Люби меня, ищи меня. Мой старый, мой властный, мой печальный пришел за мной. Буду близко. Родной мой, любимый, желанный. Прощай. Прощай. Последние слова Фаины разносит плачущая вьюга. Фаина убегает в метели во мрак. Герман остается один под холмом. Все бело. Одно осталось. То, о чем я просил тебя, Господи. Чистая совесть. И нет дороги. Что же делать мне, нищему? Куда идти? Мрак почти полный. Только снег и ветер звенит. И вдруг рядом с Германом вырастает прохожий корабейник. Эй, кто там? Чего стоишь, замерзнуть захотел? Сам дойду. Ну, двигайся, брат, двигайся. Это святому так простоять нипочем, а нашему брату нельзя, занесет вьюга. Мало ли народа она укачала, убаюкала. А ты дорогу знаешь? Знаю, как не знать. Да ты не здешний, что ли? Не здешний. Вон там огонек, видишь? Нет, не вижу. Ну, приглядишься, увидишь. А куда тебе надо-то? Я и сам не знаю. Не знаешь? Чудной человек. Бродячий, значит. Ну, иди, иди, иди. Только на месте не стой. До ближнего места я тебя доведу, а потом сам поймешь, куда знаешь. Выведи, прохожий. Потом, куда узнаю, сам пойду.